ночью я сидел и тупо на воду глядел. С ночного неба сыпалась вода. Во мраке теплый ливень лил, горели тускло фонари над рябью патриаршего пруда. Цветущий лип и колдовство кружило голову, и вот услышал я металла тихий стон. В потьмах ворочался крылов, с него как с цуцика лило, и оттого не шел бродяги сон. Зверей крыловский грустный вид и полированный гранит, площадке детской жалкий пятачок. Но вот движение в темноте, круги метнулись по воде, и вынырнул из пруда мужичок. Эй, малый, это он ко мне, небось, все это не во сне, я вон по шубой самой, что не есть. На свете лет 300 живу, жую болотную траву, представь, сижу один, как лягва здесь. Я, знаешь, малютый раньше был, у Спиридония я жил, царю служил, вернее, лютого пса. Немало ворогов пожег, но посерчал, как видно, бог. И вот я здесь, по что, не знаю сам. Узнай, за те 300 годов я повидал таких видов, что дивен мне Господень приговор. Неужто я других был злей, или больше всех государей, дровишек наломал опричный двор? Лишь только помер Иоанн, в стране продажных россиян, завел измену подлый смерть Борис. Извел царевича на смерть, раздор не смог преодолеть, и над Москвой ляхов меч навис. По рекам крови шла пора делов безумного Петра, рабы и черти терпели все без слов. Табак, камзолы, парики без боя взяли прусаки, пределы наших дедов и отцов. Что толку в бабьем чердаке, в красивом царском бардаке, над северной Чухонской рекой? От коренной Руси вдали царицы, шлюхи как могли, Россией торговали шкопенькой. И что ж, во что пошли года, французов грязная орда прошла вратами гордого Кремля. И вновь уже в который раз Россию смерть восставший спас. Позор тебе, отцовская земля! Где ж были вы, государи, каков урок вы извлекли? Холопьям волю отдали за так. Но у гроша есть оборот, поднялся дерзостный народ и превратил страну в один кабак. Что воля череди помет, холоп свободы не поймет. Уж я-то знаю, я-то повидал. Пропьет царя, кресты пропьет, могилы дедовы попрет. Холоп поймет лишь кнут или кандал. И вот в разгар свободы той, я помню улицы пустой, лиловый шрам рубец на изкосяк. Ночной кошмар дверных звонков и расторопных мужичков в нескладных, но добротных кителях. Поверишь, рад я был тогда, что домом служит мне вода, постелью дно заросшего пруда. Казалось, изо тьмы веков, грозя костлявым кулаком, грядет Иванов призрак сквозь года. Была великая война, под немцем корчилась страна, и пол Руси в осиновых гробах. Зря снисхождения ждал народ, и все у кудринских ворот дымила крематория труба. Но воля Божья годы шли, народу добрые цари дарили жизнь, свободу и закон. Свободу не иметь души, в безделье киснуть за гроши, закон не баловаться языком. Скажу тебе без красных слов, Господень приговор суров, но справедлив небесный наш Отец. Хоть надоела мне вода, но я такого повидал, что здесь обрел покой я под конец. Все, бывай, мужик, здоров, смотри, уж скоро 6 часов, давно уж небо начало светлеть. Известно, нежить любит ночь, а утром мы уходим прочь, мне до курантов надо бы успеть. Нырнул он в пруд и был таков, сижу, дурак я дураком, до нитки вымок за ночь под дождем. И впрямь светло, и никого, лишь по бульвару постовой ко мне походкой сдержанной идет. Я встал и на воду взглянул, мужик тот, может, потонул, а может, все сплели мои мозги. А если это был не бред, но как узнать, один лишь след остался на поверхности круги. Немало боли до поры хранят московские дворы от любопытства праздного людей. И вам, шатаясь по ночам, придется, может, повстречать далекой боли мертвенную тень. Пуду-ру-пуру-пуру-пуру-пуру.